Друзья, если вы подбираете для вашего загородного дома изразцовую печь, развею миф. Многие говорят, что поставки превратились в Россию, но на самом деле ассортимент настолько большой, что вам хватит того модельного ряда, который поставляется к нам в Россию, чтобы выбрать. Вот для вашего понимания там поверхностно, вот у нас есть от польского бренда Nordflam Вера. В 2 цветах выпускается, даже в 3. Вот здесь у нас бежевая. Есть всеми известная для Нордика. Здесь у нас она в майолике бордовом цвете. И всеми известный чешский ABX, который тоже славится своей качественной керамикой. Поэтому ассортимент такой, что нам хватит, любой потребитель сможет найти себе нужную модель под свои требования.